Всем привет! Сегодня поговорим о том, как пианисту-любителю работать над музыкальным произведением. Какие детали при анализе произведения приоритетнее, на что следует обратить внимание, а на что можно это внимание и не заострять. Если вам интересно, оставайтесь со мной. Итак, сначала хорошо бы отдельно визуально проанализировать тональность, темп, характер. Он, кстати, может совпадать и с названием. Форму, хотя бы визуальные повторы. Технику написания. Она может быть аккордовая, арпеджированная, возможно, преобладает гаммообразное движение и так далее. Проанализировать партию каждой руки и карандашом расставить аппликатуру, ведь это половина успеха. Удобство – самое важное, что дает аппликатура. При расстановке пальцев аппликатуры учитывайте, как движение будет совершаться. Быстро, медленно, будете ли вы успевать в скачках, куда идет мелодическое движение, логичны ли соединения подкладывания, удобно ли с такой аппликатурой аккорды и так далее. Каждый день уделяйте разучиванию текста один, но качественный подход, минимум на 20-30 минут. Как правило, первые 4-5 дней самые тягомотные и тяжелые. После получения всей картины нотного текста с удобной и логически выверенной, на деле проверенной аппликатурой, обратите внимание на приемы звукоизвлечения. Отработайте технически сложные моменты, уже опираясь на приемы звукоизвлечения. Здесь все зависит от упорства и того, как вы правильно используете время занятий. Занимайтесь по существу. Не нужно проигрывать постоянно то, что и так у вас получается. Не надо этим тянуть время. Если вы еще этого не делали, то соединяйте одновременно обе руки. И вот настало время рождения музыкального образа. В этом вам помогут динамические оттенки, нащупывание начала и окончания мелодических фраз, цезуры для взятия воздуха, пропетое введение темы. Тему вы должны были точно определить еще на ранних этапах разучивания текста. Заучивание наизусть в большинстве случаев не требует особого отношения и времени. Только если вы работаете регулярно, учите технически сложные места, не меняете уже выбранную удобную аппликатуру, не забываете про фразировку, фермата, чувствуете ведение основной мысли, то есть темы, чувствуете цельность произведения и логику построения, показ, развитие, кульминацию и кодовую часть. Ваша голова в таком случае не будет разрываться от напряжения, если вы не меняете все раз за разом. Ведь тогда вы творец музыкальной мысли, а не просто, по большому счету, вспоминаете раз за разом последовательность нот. И запоминание при таком целостном подходе будет происходить гармонично, происходить будет само по себе. Если произведение должно быть в быстром темпе, добавляйте его постепенно. Начинайте с абсолютно комфортного темпа и в течение нескольких дней повышайте его. Важно добиться мышечного комфорта движений и спокойного, непрерывного слежения за действиями. Чувство музыкальной целостности, чувство музыкальной завершенности. Даже когда вроде бы все получается, у вас всегда найдутся места с подвохом, которых вы в глубине души боитесь. Анализируйте причины появления таких дыр и не прекращайте работать над ними. Ничего не должно блокировать движение музыкальной мысли внутри вас. Прослушайте несколько оригинальных записей или записи великих исполнителей-интерпретаторов, если таковые имеются, и сравните их подачу произведения со своей. Не прекращайте анализировать, ведь анализ каких-то деталей с увеличением сложности репертуара как раз даст опыт, даст вам ответы на ваши вопросы, но постепенно. И так вы будете саморазвиваться, учиться на своих ошибках. Это самый верный путь. Вы сможете прочувствовать необходимость тех или иных действий, чем вам на что-то просто сухо укажет педагог. А в глубине души вы так и будете просто заводной обезьянкой делать то, что вам сказали, не понимая, зачем и для чего, что вам даст тот или иной поворот руки, поднятие кисти, поворот локтя, педаль, снята немного раньше или позже.
дыхание вместе с музыкальной фразой и так далее. Надеюсь, мои советы помогут вам качественно улучшить работу над произведениями. Если они оказались для вас полезными, то ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Спасибо, что посмотрели. Всем пока!